зібрати комплект ключів для іж 49 Зараз я вам вивожу на екран фото. Це один чел, знайшов Іж з пробігом 5 кілометрів, і там були такі ключі. Воспроизвести, звісно, точно я їх не можу. Но что у меня есть в наличии, сейчас я покажу. Давайте начнем с чего. Плоскогубцы. Вот такого плана. Дуже похожи на те, что там. Плоскогубчики удобнее. Так, ложим. Обязательно нужна тряпочка в масле. Такая, же уже видавшая виды. Так, дальше. Дальше там проскакал такой ключ. Но он трошки не такой. Именно вот так. И именно вот так. Вот еще дополнительный. Ну, я думаю, что он пойдет в наш комплект. Следующие ключи у нас идут ну, обязательно нужен всегда 8 на 10 я нашел такие вот старенький ключ 9 на 11 интересный с гравировкой какой-то

по центру три отверстия для, для использования этого ключа, как э, съемник. Дальше такой идентичный ключ 22 на 27 тоже старого типа. Очень интересный ключ. и такой тоже ижевский 27 на 36 с тремя отверстиями это уже более современный но тем не менее вин ижевский так дальше нам нужна свеча запасна конечно же нам нужна отвертка отвертка старого типа бакелитовая ручка составляется она между рамой и двигателем как обычно как правило покладло жми. так две монтировки там проходила вот они монтировка одна и шпицы подтягивать Ну монтировка такого плана тоже тут только добавочная ось есть головка нам нужно с чем естественно нам нужен вороток и выкручивать свечу тут у нас сделано всю свечу размер тут сделано пид меньше то есть на два на два варианта и два, два отверстия. Вот так. Дальше. Ну, я тут использую для заводки такой шприц. Он мне не нужен. Запасную шланочку ложу. Так, і там ще у нас був масло. Не масло, а. ну як, не масло, а те що шприцевати, як воно називається. довольно трудно, конечно, все заработать. Сейчас я пошукаю. Ну, да, сегодня откручивается крышечка это и короче все мажущие места смазываем так ну в принципе как бы все можно еще ударную отверточку такую положить мощненько не помеша ну вроде бы и такой непоганый более-менее идентичный набор сейчас сворачиваем тут конечно специальный чехол и шов он у меня есть, но я сейчас не хочу его брать. Он у меня там где-то на мотороллере электрон вставленный. Ну вот примерно такой у нас наборчик получился. И отверточку берем. Теперь идем до нашего моточка. хотел забрать этот инструмент. Погодка еще вроде ничего. Может быть, удастся прокатиться трохи. Так. Вот она. значит, у нас идет вот эта отвертка. Эта отверточка мы можем вставить вот сюда. О. Вот так. И отвертка это будет там, где надо. Ну, конечно, она по размеру она не подходит. Не. А она тут должна быть. Спереди. Вот так. Всегда вставляется и под рукой всегда вона. Ну а тут у нас будут инструменты. Так кажется, выложив аккуратненько весь инструмент. Все нормально лягло закрываем крышечку и потом на резьбу я закрутил вот так все все хорошо легло все чудесненько все чудесненько держится крышка у меня самопальная Можно я ключом. Сейчас у меня ключа не с собой. Может есть. А есть. Можешь вот сей ключик. Не хотел оттаскать Оттуда. Так, все. Это все, что я хотел сегодня показать и рассказать. Все, ребята, до новых встреч. Ставим лайкос, подписочка. Всем гарного дня.